Так, друзья, у нас 13-я модель. Она уже тут давно стоит, уже давно ее делаю. Здесь в круг поменены стойки, там задний подшипник, глушитель приварил ей. Но самая основная проблема — это стук в двигателе, когда вот заводишь ее с утра. И стук идет, пока не загорится, не потухнет лампочка давления. И это именно вот происходит, когда машина очень долго постоит. То есть, если там 10-20 минут, полчаса она постояла, все нормально, запускаешь, стука нет. Вот ночь, когда простояла, часов 10, так скажем, когда машина постоит, при пуске, пока не загорится давление, не потухнет давление лампочек, то есть система не прокачает масло, идет стук. Появился это у него после замены масла. Я ему здесь мотор делал, кольца меняли, вкладыши меняли, все меняли. Летом делался мотор. Сейчас у нас уже январь, в общем, полгода он отъездил. Вот он поменял вот масло вот на такое. И сказал, что как бы, ну, когда поменяли, завели, сразу пошел стук вот этот на сухую. Потом прокачалось, он пропал, но по утрам вот стал появляться этот стук. Сейчас он привез такое масло. Я его залил, попробовали. Ну, я думал, вдруг, может, правда, масло что-то или что. Ничего не изменилось. К сожалению, вот надо было сразу снимать. И у меня все как всегда. Стараюсь быстро раз-раз сделать. Думаю, что сейчас хоп-хоп-хоп и отпустил машинку. Так не получается. Поэтому вот решил снять. Полазил по интернету. Конкретно вот таких случаев ни одного не нашел. Постоянные стуки и так далее. Но стук вот как будто прям движок стучит. Поэтому первым делом я сейчас и лезу туда вниз и проверяю все вкладыши. Шатуны и эти коренные. Все будем смотреть. Будем смотреть все. Сейчас сливаю масло обратно. Чистенькое. И вскрываем поддон. Поэтому вот я решил выложить это видео, если я сейчас найду причину, чтобы люди понимали. То есть стук не постоянный, но стук вот прям именно двигатель. Вверх я снял, проверил, ни люфтов, ничего, ни биения на этом, никаких нету на распредвале. Сверху все нормально. И даже вот стартером просто крутишь, что-то тут тукает здесь, слышно. Я свечки выкрутил. Поэтому сейчас вскроем, посмотрим, возможно, обнаружим что-то, возможно, нет, как получится. Ну что, в общем, результат, вернее, причина была практически сразу найдена. Вот снял первый шатун. Там все хорошо. Не как раз внизу были первый, четвертый. Но мне и звук слышался отсюда, вот, в районе коробки. Я на четвертый и так и подумал. И вот он провернула вкладыш. Он зашел один под другой. Я даже не знаю, как теперь разъединить-то. Опа, сейчас надо убрать поршень. Как уже и говорилось, после замены масла это произошло.
Да что ты? Ты посмотри, все. Вообще не хочет настраиваться. О, покоцало. Ну, что-то к бабушке не ходи. Так понятно. Что с валом? На вид есть полосочки, но... Да, повезло, вообще не цепляет. Вообще гладко. Ноготь не цепляется нигде. Прекрасно. Тогда меняем только вкладыши и все, и машина будет готова. Ну, вроде все. Новые вкладыши стоят. В общем, все, машинка готова. Сами видели, вкладыш разбила на 4-м цилиндре, шатунный. Все, поменял все вкладыши. Опять не заводится. Да что ж такое, как видео включаю, она заводиться перестает. Во. Давление появилось. Я здесь менял насос, поэтому давление сразу не пошло. Пришлось выкручивать клапан на насосе, заливать туда масло, и тогда давление прям сразу тут же появилось. Все, масло прогоняется секунды просто. Все работает, машинка на ходу. Поэтому стук в двигателе, 3 причины могут быть: распредвал, шатуны и коренные. Но как клапана совсем по-другому стучат, поэтому тут с этим тоже можно разобраться. Все, всем спасибо, всем пока.